Володимир Миколайович, ну ми знаємо, що ви слідкуєте за діями місцевої влади. І чи все робиться для того, щоб покращити наше життя? І чи можливо його взагалі зараз покращити? От, наприклад, по ремонту доріг. Які ваші думки як нашого експерта? Ну, я вчора бачив ваш репортаж, в якому ви вже про те, що в місті почали ямочний ремонт, текущий ремонт дорог. Пока капитальный ремонт дорог не делает, но надеемся, что все-таки, в принципе, будут вот этот ремонт делать, и наде... надеемся, что город все-таки субвенцию получит на капитальный ремонт дорог. Ну, хотя сами по себе субвенции в город не приходят, наверное, власти надо поактивнее этим вопросом заниматься. Если это субвенция с областного бюджета, то, наверное, там постоянно надо находиться. И свою долю, то, что причитается нашему городу, может, и хорошее слово причитается, но действительно нашему городу на капитальный дорог субвенция должна быть дана, надо ее требовать, выбивать под лежачий камень вода не течет. Насколько я знаю, по городу Желтых. Вот с разных источников финансирования чуть более 400 тысяч выделено на именно поточный ремонт. Есть план работ по ремонту, по текущему ремонту дорог. Есть определены улицы, на которых надо делать этот ремонт. Ну, и этот ремонт начат. В принципе, насколько вот я знаю, в городе Желтые воды проведен тендер, ЖРЭО, КП ЖРЭО провело тендер на 200 тысяч гривен э, и закупило 140 тонн асфальта. Э, процесс этот начат, асфальт в город уже начали возить и в интервью вы уже говорили, что и на Первомайске ремонт ведется, и на улице Горького. Я сам лично видел, действительно, что там ремонты уже ведутся. Но мне просто сразу возникает вопрос, почему на 200 тысяч гривен проведен тендер, а сумма заложена 400 тысяч гривен. И сразу возникает вопрос, а где же еще порядка 200 тысяч. Ну, я понимаю, что ЖРЭО проводит работы, и сумма денег должна пойти на то, чтобы оплатить ЖРЭО на выполнение работ по асфальтированию дорог. Но все ли 200 тысяч? Если все 200 тысяч, то эта сумма, конечно, колоссальная, сумасшедшая. И это... только минус будет жреву, что если действительно на эту сумму не проведут работу, потому что это расценки сумасшедшие. Я разговаривал даже с теми ребятами, с той организацией, которая нам продает городу асфальт, то они готовы были выполнить этот объем работы, вот, который на 200 тонн, за 300 с небольшим хвостиком, тысяч гривен. И если уже так по большому счету говорить, да, все хорошо, тендер проведен. Но вот, э, не трудно посчитать, что на 200 тысяч закуплено 140 тонн асфальта. Посчитайте, какая стоимость получается асфальта. Более 1400 гривен за тонну. Но это правда с доставкой. Хотя э, все это сделано законно, все это сделано нормально. Но учитывая, что действительно, как сегодня, трудно поступать деньги в бюджет. Сегодня какие цены. То, наверное надо и к расходованию бюджета тоже так сказать креативно подходить и по-новому подходить и в принципе можно было бы конечно наверное ЖРЭ, учитывая что она само будет работы выполнять по асфальтированию можно было бы не асфальт закупать а я так думаю что можно было бы сработать на давальческом сырье то есть закупить битум а сегодня битум, пожалуйста, можно купить по 8400 тонна битума стоит. А если с доставкой на Куцовский асфальтный завод, а именно Куцовский завод делает для города асфальт, то это будет всего лишь 100 гривен на тонне битума, и того 8500. И из расчета вот 8500 расход битума где-то идет 63-65 килограмм. На одну тонну асфальту можете посчитать, сколько надо битума, так сказать, составляющего битума в тонні асфальта. Тобто Лю... можна більше зробити доріг. Ви плюс, маєте на плюс услуги по производству асфальту. І та же фірма, которая сьогодні нам поставляє асфальт, она готова була б выполнить роботи по производству асфальту за 150 гривень расходы на тонну. и посчитайте, можна було б запросто вложиться в 800 гривень за тонну асфальту. И Но я вам, 1400. выше, 1400. И я вам да, выше называл цифру. В принципе, вот посчитайте, на сколько процентов можно было бы больше выполнить работу. А люди скажут, что вы кого-то лоббируете, что это ваша какая-то фирма, поставляя асфальт. Я знаю, что они будут сейчас сказать. Ну так получилось, я был не причастен к этому, поверьте мне. Я уже узнал что Куцовский, ну, Кировоградский дед поставляет асфальт желтым водом. Я этого не знал, а узнал уже после того, как был проведен тендер. И увидел машины Кировоградские здесь, на территории города Желтых вод. Ну и поэтому я поинтересовался на каких условиях, как это все, так сказать, проходило. Уважаете, что можно было бы более рационально организовать эту работу? И это ваша подсказка местной власти? Да, я в принципе на сто процентов поддерживаю позицию власти в том плане, что выполняют свои. что роботу, рабочие робочі в городе нужны, заробітна плата, здесь залишаються налоги. Я согласен. Але якщо це так сказати, по залишеним тарифам, по завишеним нормам і другие бы люди могли б менше, за эту работу, випадку цю роботу, тоді вже треба садитися і думати. Я думаю. А ви зараз слідкуєте за тим, що робиться по реформуванню ЖКХ. І ваша думка про це. Ну, если вы помните, в тот раз я сказал, что первое, что должны депутаты сделать на сессии городского совета, должны дать оценку тем, найти, определить тех лиц, которые виновны не в невыполнении решения сессии городского совета, предыдущего решения, которое действительно, я это и тогда говорил, и сейчас подтверждаю, что хорошее, нормальное решение, с ним можно полностью согласиться в части реформирования жилищно-коммунального господарства. То есть оценка не была надана депутатам, и выходит, что никто не наказан за этого. Да, депутаты не посчитали нужным долго разбираться, кто виноват, почему решение не выполнено. Ну и как вы понимаете, получили прецедент. Раз нет виновных, то, в принципе, и на будущее такое же может повториться и можно придумать и написать и принять замечательное решение, но если уже это предыдущее решение не выполнено, то почему бы и не выполнить последующее решение. Ну и тогда я уже говорил, что я надеюсь, что с этим решением, с новым, э, таких проблем не должно быть, потому что есть активная группа людей, мешканцев места, которые создали инициативную группу, что они будут контролировать этот процесс. И в принципе мы видим, что действительно так и происходит. Но тем не менее, даже какой бы контроль с их стороны не был, все равно, я считаю, что не очень интенсивно это решение сессии выполняется. Тем и, более... до речи, Громадская Рада, инициативная группа, она как раз и вымогает, чтобы люди понесли какую-то ответственность за это. Ну, совершенно верно. Я здесь полностью на их стороне. Ну, я вот хотел просто еще один фрагмент сказать, что когда я прочитал проект решения, а потом уже и само решение, то... Знаете, у меня вот сложилось такое впечатление, что тот, кто готовил решение сессии, и потом уже и депутаты за это дело проголосовали, за это решение проголосовали, что в принципе в городе пока нет такой концепции, четкой, ясной концепции, как реформировать жилищно-коммунальное господарство. И, насколько я знаю, что разработаны мероприятия, э ну, честно говоря, ну, мероприятия должны быть более конкретные, расшифрованные. Это, это не решение сессии, а мероприятие, где четко должно быть расписано, кто ответственен, в какой последовательности, какие сроки. Все должно это выполняться. Пока этого нет. И насколько я знаю, обещано инициативной группе депутатам, что в июне месяце якобы на сессии городского совета должна утверждаться вот эта программа реформирования, людям должны, вернее, уже доложить о результатах, что сделано городской власти. Ну, вот, например, мне стало известно вчера, и я был удивлен, как это так, в преддверии таких важных, принятия таких важных решений руководителя предприятия КПЖР отпускают в отпуск. Перед звитом на сессии. Да, мне, мне, например, это непонятно. Наоборот, надо сейчас плодотворно поработать и людям доложить, показать, что действительно что-то в городе сделано. А люди все чекают. Ну и к тому же еще, если возвращаться к решению сессии городского совета. Ну, Мое мнение, вот, может оно субъективное. Все-таки много пунктов именно по реформированию ЖРЭО было поручено разработать. Реформирование ЖРЭО, было поручено разрабатывать ЖРЭО, но здесь, мне кажется, нонсенс какой-то. Есть, в принципе, у нас управление жилищно-коммунального хозяйства, которое, в принципе, должно быть инициатором всех этих процессов. Оно должно тон задавать, и оно должно рассказывать, и подсказывать и мэру. И депутатам в каком направлении должны двигаться? А я так вважаю, что, если бы вы были нынешним депутатом, вы проголосовали за то, что это незадовольно выполнена работа, так? Не, ну если решение, если решение предыдущее решение городского совета, оно в принципе не выполнялось, оно даже с контроля почему-то было снято по, по, по непонятным причинам. Конечно, изменили а влады. Ну а как иначе можно тогда оценить работу, как не ну а по нынешнему решению, по тем процессам, которые сейчас проходят, ну давайте подождем, посмотрим. И... Июнь месяц уже идет, времени особо нет на раскачку, тем более вы же брали интервью начальника управления, она проанонсировала, что с 1 июля там кардинальные изменения нас ожидают. Ну посмотрим, какие изменения. Хотя, честно говоря не в обиду будет руководителю коммунального нашего управления сказать, что вот я смотрел, слушал около получаса, но ну, больше похоже на плач Ярославны. Ну как это так, управление не может получить акты от ЖРЭУ или другие какие-то документы, или указать, как им действовать и что им действовать, и что им делать. Ну, мне это непонятно, во всяком случае. Коммунальное предприятие не они подчиняется управлению жилищно-коммунального господарства. Дуже дякую вам и сподіваюсь, что влада прислухается до ваших думок.